грибочки 100 гривен, яблочки по 45, морква по 45 гривен, а картопля. Похолодало, на улице мороз, все примерзнет, да. Айсберг уже примерз. Рыбка какая замерзла да да людочек людей полно вот здесь уже пусто Ой. у девчат руки замерзли как они вот это без рукавиц конечно. Ох, красавцы лежат. Крекер 35. А, упаковочки. 35, 45, 40, 60. Так похолодало, да? А уже скоро мат. Вот 90. 70, да?

А вот по 30, 30 и 80. И виноград 85. Все, что душе угодно. Такая у нас ярмарка на Сержа Лифаря. Сало по 100 гривен. Да, распродажа. А почем ребро? Хочешь? И он все слычки такие красивые. А, Да. А, это очередь, наверное, за Мясо с этой стороны.

Так, ребер це 130. Це ви дивитесь биточок, Це 180 такий биточок. Да. А ребро, все, пожалуйста, 130. 130. Любі куски. Так подружки є. 130 ребро. чому таке дешеве? Подозрительно. А 100 гривень? Отакий? Да, 200 гривен миску? Кусочек 127 гривен О, сало сколько Тоненько по 80 гривен сало. Да, ребро удивило вообще Голубцы 180. Яблочко, яблочко на почечник 220. Есть кора и антрикот 220. 220 яблочко и антрикот. А вот яблочки натуральные. Mm -hmm. То яблочко свиное было. Mm -hmm. По 40 гривен яблочки. В магазине по 32, по 37. Почти цена одинаковая у нас. Двинецкие яблочки, яйца домашние, 85 перепелины, 60. Да, курочки берут, а тут рыбка соленая.

2, 140, Сюда? да, было и 170, и 150. Всё. Вот это соленье. Как мавзолей. Да, 170 сказала. Ребро 170, а в начале 130. Ну тут может быть оно какое-то необыкновенное. А, тут крупы разные. Курмур. Сочелись и 90 гривен. Катюшка, эту девушку дашь? Да. Мину 5 вазок. Мивина. Смотри, как интересно. И... Ми... Первый раз бачу мивину на развес. 60 гривен. Ой, как холодно. Руки мол. Замерзли руки. Горох по 50 зеленый. Я говорю, милину первый раз бачу. На вид. Рыбка сушеная. А в Якутину рыбу? 170 ну что там по 130, аж интересно. Да вы представляете, какие там было солнышко или Я вообще в шоке. Ну я вообще может, ты чуть не сядется по ты не Ты можешь подумать, может, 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 Гуляш, я уже боюсь брать, потому да. что так холодцю посала варити, и тогда уже весь дом запах чувствует. Я понял, да. Ну, да. мы у вас часто берем. Ні, Нет, я таким не страдаю. в мене такие молоденькие. Ни манки, ни цыплятки, ничего не возило. Я дорожу своими авторитетами. Да, да, Это... мы вас знаем. Все, да. То может точно там КНУР, що ну, да. по 130 вообще? По 100 гривен. Угу. Такой. Ну, если по 50, то можно бы на зажарку. Да, да. Пытай. Да. Ну, да. А в таке сало витутину сделаешь?

За 50-х Да, за 100 гривен заберите умоляю. Да, Это я упала. А рядом по 100. И здесь а тоже не уже не еще не нет. Здесь тоже уже справились. Крюшка. <laughs> хрюшка. Красивая Але что спинки тоже мягкие, они просто захололи, так как А в яку 100 Попробуйте, очень сок. Как и мы. Угу. Да думаете, что если то оно то Такое мягкое вообще. Крыло 135. <свес> да, индик. <свес> Дорогой индик. Ее <свес> <Ребро. свес>

На 150 гривен. 153, 150 Гуляшка 150 гривен. Сила. А ребров якутина. А цей кулечек? Девушка. Цей кулечек? О, обрез. А ребров якутина. 150. На 73 гривен. О, 50. Ребро 150, может и купим. Гарный, да? Наборщик. Картоф. 330. 330. 330. А половинку можно? Да, половинку. Чем такие соло?

Кило. Угу. Масло 450. И вот я почти отложила. Ага. Масло и хорошо. А а 450. Изобилие, короче, у нас. Твой ребро попал. Вот такая. Да. Ага. Здесь уже конец. Ага. Кусочки. Там, Люди справились. Подбиски. Мяса да. полно. Да. И да.

230. Хотя, наверное, очень немольно зато, чтобы мясо потом было. Хорошее. Хочется... Генеральская, 230. Mm -hmm. А есть и по 300? Вот это не проходили. Не а это не 150 хоть а -а -а. и не 150. И фар 150. А вот халва. 140, 150, 200. Может 27, может за монетками где-то чем-то набили. Найду, найду. О, 90, 140, 130, карасики 75. Ты где? Да. Ну давайте Не хочешь карасика? Да? Mm. Mm. А mm. mm. Замерз карасик, ты, наверное, кучу ты На рецептом 280. 130, 180, 200. О, картопля домашняя. 35 гривен. Два градуса. Рыба О, тут уже яблочки по 30.

Трошки да. Супер продукция. Мясные домашние деликатесы. Вот это с речки это гречки. Сотник, есть, срочно, Мауковый, хорошо, Идя, Ох, солени. Ой, здесь манго. Смотри, манго тоже. <клес> Тмин, да? Вот ласочка. Замерзла, замерзла. Это килограммовый, да? Басмати, 100 гривен. Басмати? А это тут тоже килограмм? 100 гривен, да, рис? Булгур, 100. А что это? Это рис, наверное, да? Гривен, да, это же рис. 200 манго 200 гривен. Угу. Сушеное, что ли, да, манго. Сушеное, да манго? Пакетик 100 а гривен. Что? А, а тут то, то, то. тоже манго. Интересно, Брусочки. То, а Наверное, тоже. Все по 100. По 100 манго, а, то манго. а то по 200 дальше.

Руки замерзли Вот помидоры Миша по 100 Баклажаны по 50 Все, друзья, заканчивается и наша ярмарка Руки отмерзли Спасибо, Приятного что были со мной Смотрите, ставьте лайки Подписывайтесь Продвигаем видео Зарабатываем на ЗСУ чем больше вы посмотрите, тем больше отправим на помощь нашей армии. Все, до новых волнующих встреч. Пока-пока.